Ассаламу алейкум. Это информационная программа «Неделя» и я ее ведущий Ислам Ершов. И вот о чем расскажем вам сегодня. В Грозном наградили выдающихся спортсменов из Чеченской Республики. Первую национальную спортивную премию «Ондала» лауреатам вручил Рамзан Хаджикадыров. Должны показывать себя не в полях сражений, а в спортивных аренах. Завершилось строительство межрегионального госпиталя и поликлиники МВД по Чеченской Республике. На церемонию открытия прибыли представители Главного управления ведомства по Северокавказскому федеральному округу. От деятельности сотрудника МВД зависит безопасность и стабильность общества и государства. И поэтому условия их службы, лечения и реабилитации должны быть на высоком уровне. За слова и действия, порочащие народ и республику, теперь придется отвечать. Чеченским блогерам рассказали, где начинаются и заканчиваются грани контента. Уникальность и высокий научный уровень. Диссертацию заместителя муфтия Чеченской Республики Дин Мухаммада Мухтарова признали лучшей в истории Болгарской исламской академии. В республике учреждена национальная спортивная премия «Ондала». Ею отмечаются выдающиеся чеченские спортсмены, прославившие свою родину на мировых аренах. Первых лауреатов наградили в Доме торжеств имени Дагуна Амаева, куда прибыл и глава региона. Оттуда репортаж Лианы Хаджиевой. Номинантов и лауреатов первой национальной спортивной премии «Ондала» отбирает Ассоциация ветеранов спорта Чеченской Республики. Эксперты определили победителей, которые сегодня будут награждены эксклюзивной статуэткой. На торжественную церемонию прибыл глава республики Рамзан Хаджикадыров вместе с соратниками. Мероприятие началось с награждения лучших представителей спортивного сообщества. В номинации «Открытие года» лучший молодой спортсмен победу одержал чемпион мира по вольной борьбе Магомед Салах Аздамиров. За весомый вклад в популяризацию спорта отмечен спортивный обозреватель ЧГТРК Грозный, вице-президент Лиги АССА Асламбек Бадаев. Звание «Тренер года» присвоено Вахиту Баялиеву. Огромная благодарность главе Чеченской Республики, герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову за это внимание, за эту поддержку. Мы все понимаем, что то, что мы делаем, это малая часть этого успеха. Главный успех, гарант нашего успеха – это наш лидер, потому что благодаря его имени, благодаря его статусу в любом регионе страны и в любых местах, где бы мы ни были, для нас все двери открыты. В 1988 году я уже почти 40 лет. В номинации «Укрепление спортивных традиций» победу одержал чемпион мира и тренер по бразильскому джиу-джитсу Зейд Тимирбиев. Награду «Событие года» забрал чемпион мира по боевому самбо шейх Мансур Хабибулаев, а спортивной гордостью стал олимпийский чемпион по вольной борьбе Разанбек Джамалов. Ассаламу алейкум, маштуэл, лерме, пача, Рамзан Ахматович, лересхил, ашмел дештег, тун, бог йохган, бог иштпадешкелш. Народным любимцем признан чемпион мира по боксу в полутяжелом весе Артур Битербиев. Награду спортсмену передал председатель правительства Чеченской Республики Магомед Даудов. В своем выступлении он отметил, что подобные мероприятия мотивируют молодежь стремиться к высоким достижениям в спорте. Жигар пушар буах бин шие объект шаялерст молодежь мелла спорт возерц так таган сан yolla мероприятие гойшун объект спортивный дион шун шайна пушар масит yok объект пушар сандук объект спортивный дайна яц свой дион. После перед собравшимися выступил министр по физической культуре и спорту Чеченской Республики Ахмат Кадыров. Он рассказал о результатах развития спортивной сферы региона. Доля граждан, занимающихся физической культурой и спортом, выросла на 4,3%. Открыто 10 современных объектов, проведен ремонт 9 объектов и создано 14 площадок ГТО, а также 2 умные площадки в Грозном и Гудурмесе. В настоящее время идет строительство новых комплексов в селе Бенаюрт и городе Ачхой-Мартан. Создаются модульные залы в Грозном и Аргуне. В столице также строится ледовая арена. Кроме того, достигнута договоренность о строительстве еще 21 объекта в 2026-2027 годах. В своем выступлении Рамзан Хаджикадыров подчеркнул глубокий смысл, заложенный в названии премии «Ондала». Также он отметил эффективную работу Министерства спорта.
هذه عبيت ويغوش كده كل فورماتور يعني أندل بول تشدوش تا كولتور بول دوستن أندل on sober dias on niet beheers moest door dus ja het zijn de aan ook moest met dat dan twee acties die kan we kan dosage we camera hash bin завет должны показывать себя не своя сожжение спортивная арена изволь позвонить как завет есть элет зрящее направление школа мат болбешмо авиошмо бабол шабе шедар диалбол министерство спорта целом тоже сандук объект района федерация ашара объект района дерет халарат мосбел божена мос спортсмен адалат. После глава республики наградил победителя в номинации «Спортсмен года» звезду UFC Хамзата Чимаева. Ларина Казахитвин, позвена суна дозоладу сайкай карад, аквай спортсмен шукашалар дуйна. Дедрес хид, адешу харукарде, халвай пача, ой спортсмен поддерживает пешол. مؤكد عقيب مش كعصوبة دردوه داق يشتوي قدر وداش شوي سبورتسمنش ده مخيرا بو مثلا توال чавой чемпион до олимпийский чемпион шпоиш مثلا метавой дошло. Также в рамках церемонии глава региона вручил Ахмату Кадырову медаль первого президента Чеченской Республики, а его первому заместителю Умару Даудову медаль за заслуги перед Чеченской Республикой. Рамзану Хаджи Кадырову также вручили знак за достижение в спорте, впервые учрежденный в государственной системе наград Чеченской Республики. Достойное служение народу и многолетнюю государственную деятельность награждается почетным знаком за достижение в спорте. Кадыров Рамзан Ахматович. Премия Ондала учреждена Министерством Чеченской Республики по физической культуре и спорту в этом году. Она направлена на поощрение тех, кто вносит значимый вклад в развитие спорта в регионе и станет ежегодной традицией. Лиана Хаджиева, Сейдамин Ибрагимов, Муса Халидов. Неделя. В Грозном прошел ежегодный фестиваль КВН на Кубок первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова. Помимо экспертного жюри, юмор студенческих коллективов оценивал и глава региона, который прибыл во дворец торжеств вместе с соратниками. В этом году за главный приз боролись 10 команд. Звание лучшей актрисы получила представительница команды Чеченского медицинского колледжа Петимат Кутузова, а лучшим актером признан участник сборной ЧГУ Бекбулат Бекбулатов. Команда ГГНТУ завоевала приз зрительских симпатий и денежное вознаграждение в размере 300 тысяч рублей. Кубок главы республики и 500 тысяч рублей получила сборная ЧГУ. Ну а главный трофей фестиваля – Кубок имени Ахмата Хаджи Кадырова и премия в размере 1 миллиона рублей достались команде «Юристы». Ожидание как минимум 2 место. В Грозном прошла торжественная церемония открытия комплекса зданий медико-санаторной части МВД России по Чеченской Республике. Это межрегиональный госпиталь и поликлиника на 450 посещений в смену. В новых медучреждениях предусмотрели все необходимое для детальной диагностики, а также эффективного восстановления здоровья. На торжественное открытие объекта, который был построен с опережением графика, прибыл председатель правительства региона Магомед Даудов, главы силовых ведомств и начальник Главного управления МВД России по СКФО Сергей Бачурин. Подробности в следующем сюжете. Введение в строй такого масштабного комплекса позволит повысить уровень оказания медицинской помощи сотрудникам МВД по Чеченской Республике, членам их семей и ветеранам ведомства. Объект имеет для этого все необходимое, говорит министр внутренних дел Аслан Ирасханов. Вопросы материально-технического обеспечения находились на особом контроле Рамзана Ахматовича и руководства МВД России. В нем созданы все комфортные условия как для лечения пациентов, так и для работы медицинского персонала. Председатель правительства Магомед Даудов зачитал приветственное слово главы региона. Днем Рамзан Хаджи Кадыров говорит о том, что все сотрудники МВД должны иметь все необходимое для поддержания своей работы и здоровья. От деятельности сотрудника МВД зависит безопасность и стабильность общества и государства. И поэтому условия их службы, лечения и реабилитации должны быть на высоком уровне. Сотрудники органов внутренних дел находятся на передовой линии противостояния с преступностью, незаконными вооруженными формированиями и с любым врагом, который покушается на мир и покой наших граждан.
Состоялась и церемония награждения. Указом президента Российской Федерации медалью за отвагу удостоен фельдшер МЧС Адам Тасуев. Начальник МЧС МВД России по региону Рамзан Альдебиров отмечен медалью «100 лет образования Чеченской Республики». После гости перерезали красную ленту, ознаменовав открытие комплекса. Затем гости осмотрели помещение. Им показали материально-техническую базу и палаты для больных. На одной территории находится госпиталь, пищевой блок и полноценная поликлиника на 450 пациентов. Этот проект стал важным шагом в развитии медицинской инфраструктуры региона. На его строительство ушло меньше года. Лиана Хаджиева, Сетамин Ибрагимов, Ибрагим Батаев. Неделя. «Грани контента» – так называется первый форум блогеров и контент-мейкеров республики, который прошел в минувший понедельник в Грозном. В нем приняли участие председатель правительства Магомед Даудов, советник главы региона муфти Салах Хажи Межиев, помощник главы республики, министр по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев, министр культуры Иса Ибрагимов, а также представители правоохранительных органов и муниципалитетов. Обсуждались вопросы правового регулирования деятельности блогеров с неприемлемым контентом. Магомед Даудов заявил о необходимости жесткого контроля информационного пространства и отметил, что некоторые блогеры уже переступили допустимую грань. دينالدوش مجوشوش كنتي بو شون شينا إتاي برولك شكل قيومات أجرنا ولك مو خلق هيج قيوم مقبولش ديانا كل حتى هو عميشريو ودو ميلدو مصوم يحدث ديان اتل يزد دوتش دل بقع نوخشي موت بيتش دل أدم اتل يزد دوتش مو ديردو. Участникам рекомендовали совместно регулировать создание контента, соответствующего религиозным и этическим нормам региона. Также блогеры и контент-мейкеры получили уникальную возможность в прямом диалоге задать острые и наболевшие вопросы представителям власти и духовенства. Спикеры дали на них исчерпывающие ответы. Напомню, что проведение форума было инициировано Рамзаном Хаджи Кадыровым. أقبل خان سمو إنا ويباتش عرمدان عجدال عالش ولزا إذا شين دالا دوق إيمان دالا دينال دالا تاق خزغلق دالا شيق أم ديزر دال ولون ديرا أجير حالخا ناخن ديك بول خلش ديك خيتر و بول خلش خل خيتر دو يحخلر دو هنا الشيء هو جامل حشت أولش دو دال دوقوا ولزا ويداي كيتس دال دوقتو مخكري سيداينا شماخ قول خيتسقينا ناخن يوقع شين عقوش دالشين احيتر دولشتل هما قيلح صدر. В Грозном открыли мемориальную плиту в память о жертвах авиарейса Баку-Грозный, разбившегося в казахстанском городе Актау. Ее установили в сквере имени бывшего президента Азербайджана Гейдара Алиева. В церемонии приняли участие чрезвычайный и полномочный посол Азербайджанской республики в России Рахман Мустафаев, руководитель администрации главы и правительства региона Галас Таймасханов, председатель парламента Шай Джамалдаев, помощник главы региона, министр по национальной политике и внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев, а также родные погибших в результате трагедии. В своих выступлениях участники выразили соболезнования родным и близким погибших, а также отметили мужество экипажа пассажирского самолета. Сегодня мы открываем мемориальную плиту в память о погибших пассажирах рейса Баку-Грозный. Символично, что она будет располагаться на территории сквера имени первого президента Республики Азербайджан Гейдара Алиева, который был открыт по поручению главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова еще в 2017 году. Хотел бы сказать, что мы разделяем с вами эту боль. Мы должны идти вперед, передавать нашим потомкам славные традиции дружбы народов и братских отношений. Спасибо. В ходе мероприятия президенту авиакомпании азербайджанской авиалинии Самиру Рзаеву передали медали за заслуги перед Чеченской Республикой, которыми отмечены выжившие бортпроводники самолета. Завершилась церемония возложением цветов и чтением дуа. Сегодня для всех нас и всей семьи азербайджанских авиалиний особый и глубоко скорбный день.
Мы собрались в сквере именно общенационального лидера азербайджанского народа, уважаемого Гейдара Алиева, в городе Грозном, годовщину трагического крушения самолета, принадлежащего авиакомпании «Азал», чтобы почтить память пассажиров и членов экипажа, а также открыть монумент в память о жертвах этой катастрофы, унесшей жизни ни в чем не повинных людей. В медресе имени шейха Абдулазиза Шаптукаева подвели итоги конкурса на знание 100 хадисов пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Участие приняли 30 студентов. На торжественную церемонию награждения прибыл советник главы региона, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова, куратор школ хафизов республики Адам Шахидов. Он отметил, что конкурсанты показали высокие результаты и пожелал им дальнейших успехов. اشتغل شاقوشة بوه بشخلر كأنتي زود بيرش تاق سيد أمينسة زود بيرش قوق أحوق جوغا تاق خزنية سان جوغا ريزولتات كويتش بوشة نقا حولا حجرشكا حمسارة زود بيرش قوق أحوق أولية ويماخ كاحول إذا عرماخ كاحول إذا قحوق شخرش بو وينشا تاريخ تعبيسات سلا وينا قوي يحيى مساتي دال مقلاح مسوج الله دال بركة دول قارخ دال ديك سبي خمول ديل يجوو زراح عليه الصلاة والسلام إوي زراح تاقات سند إعبا زراح مسو دال ويسودو غشة دال دا برك تول هرقوسا برنا. Призерам и победителям вручили почетные грамоты, денежные вознаграждения и экземпляры священного Корана. В завершении собравшиеся прочитали дуа, прося Всевышнего о милости для всей мусульманской уммы. علم آماش که انتی زود بیر شدو از علم آماش بول دیشر خواهش نوقعها قوسم بینیر ایل چندیلی سلام ماشالله یلتون نبع حدیث صحیح البخاری چرا اش دقه عام دریح سرنا نیسم عن دریح شرح دریح تاق قوسم تقدرش دیشر خواهش از قوسمان لقش بار معکی چند بینیر участвовать برکیه چند بخل دازر قایق چانی دیلیگ خودیه چانی ملخ قوسم خلچ دیل دین عامه تو خلچ ملوت سیاست یا قایقر یا والبر. В Грозненском центре образования имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова прошел новогодний утренник. В мероприятии приняли участие и внуки первого президента Чеченской Республики. Гостей порадовали песнями, танцами и новогодней викториной. Затем на большом экране показали поздравления от учеников первого класса. В завершении новогодней программы устроили чаепитие. Всех с наступающим Новым годом! Поздравляю всех! Желаю удачи и чтобы мечты все сбылись! Уникальность и высокий научный уровень. Так была охарактеризована диссертация заместителя муфтия Чеченской Республики Динмухаммада Мухтарова, которую он защитил в стенах Болгарской исламской академии. Члены ученого совета не только проголосовали за присуждение ученой степени, но и отметили, что работа стала лучшей из всех защищенных в стенах этого вуза. Слово Лиане Хаджиевой. Многолетний труд, глубокие знания и признание ведущих ученых. Темой фундаментального исследования заместителя муфтия Чеченской Республики Динмухаммада Мухтарова стали дополнение и конспектирование шейха аль-Ислама Закарии аль-Ансари, конспективного труда Минхадж ат-Талибин Мухьеддина имама ан-Навави, который шейха аль-Ислама Закарии аль-Ансари назвал Манхадж ат-Тулаб. Компаративный богословско-правовой анализ. Целью работы было выявить и проанализировать эти доктринальные и текстуальные дополнения. Цель исследования заключалась в выявлении и анализе доктринальных и текстуальных дополнений, внесенных шейхом аль-Ансари, а также в определении их влияния на развитие шафиитского мазхаба. Для достижения поставленной цели были использованы индуктивные, аналитические и сравнительные методы, что позволило всесторонне проследить эволюцию правовых концепций и уточнить вклад шейху ислама в развитие шафиитского мазхаба. Особую значимость работе придает то, что она основана на первом в истории полном переводе основополагающего текста Манхадж ат-Тулаб с арабского на русский язык, выполненном самим автором. Ранее подобный перевод считался практически невозможным из-за исключительной смысловой и терминологической сложности оригинала. После того, как посоветовался с моим научным руководителем, шейхом Бади Саид аль-Лахам, он порекомендовал мне эту тему, над которой я работал, как естественное
продолжение моей многолетней работы, в ходе которой мною был полностью переведен на русский язык Манхаджут Туллаб шейхуль ислама Закария аль-Ансари. И, насколько нам известно из доступных источников, это первый полный перевод основополагающего труда с арабского языка на иной язык за всю историю исламского права. Уникальность и высокий научный уровень диссертации были единодушно признаны членами ученого совета. Они не только проголосовали за присуждение ученой степени, но и отметили, что работа стала лучшей из всех защищенных в стенах Болгарской исламской академии. أن أواصل هذا الجهد في الإطار الأكاديمي فبتوجيه كريم من أستاذي ومشرفي الأستاذ الدكتور بديع السيد اللحام وقع الاختيار على هذا الموضوع رغبة في خدمة تراث شيخ الإسلام وإبراز مكانة كتابه منهج الطلاب بين المتون الفقهية الشافعية. Научная победа Дин Мухаммада Мухтарова стала значимым событием не только для него самого, но и для коллег, с которыми он работает уже не один год. И, пользуясь случаем, Баркал Ал-Лордусун, Кастан Салахаджина, со тигдиш Таула Велчана, со тигар Чахвал Ал-Суна Остхал, Ошхал, Масухаманта, Юшхамана, Накосталдеш Чахвелари, Юха. وماخدين رمضان حجنا بارك الله لا تو ما كنت أحيو قشطلقة تو تاق مطيل مشنا ديشنا خنا يشول ترقلو خرجناش تاق حرموخ دي بيش خز بيش علم عام دا حيخ دوك دا ايتش تاق سينان قاستن بارك الله لا سوني دا ووتشو Сонгретя случился гаттешери, сюда уловил чанчи хвалился. Нюхаси докторский якана масана бокка ахалатна кайсама нохчи кумана масана хасхачан кахалчан дагара дерез хла аляхсу масана. دين معمد هو دعوة ديكنا غاسو تسهل شيء شوش دلا هينس تيحرق قاستن قو دكتورسكي زشيتين شو ده قطرت هنا هيتسال صديقنا وصورها تكون قاهوش هزنا يحسن قيت خدا قيدوشة قندعة داشتا قي علم قا قي مشكا سوا قردوشة ده قيدوش دوق طبعا ديش ويشاوك بوكسان دون آرح ديحس يدشنو الحمد لله خاستم الله بوتسيرخ دعونا هنت وي بوصل بوشة وشولا مفتي عشابوه بيشول مفتي نائب وشول دين معمدوه ات الله دالا تحقن دوش تلقاه الله دال شيدو خليتويل. С особой гордостью о Дин Мухаммаде отзывается советник главы региона, муфти Чеченской республики Салах Хаджи Межиев. Он подчеркивает, насколько важно для региона и всей уммы иметь специалистов, обладающих столь глубокими знаниями. Дин Мухаммад Бошу, из Булгарской академии, докторский защита, инхинц хацавирзна, воин Бог яхкам Бохцу, инелшол докторский из شافي فقه قاها منهج الطلاب بوغ جندو شيخ زكريا الأنصاري بوغ شنا أستيعتو بين بوغ بويس. Высочайший уровень знаний Дин Мухаммада Мухтарова был признан ученым советом, состоящим из 16 экспертов. Защиту диссертации чеченского богослова по праву можно считать предметом гордости для всей республики. Лиана Хаджиева, Юсуп Ижиев, Асхаб Керимов. Неделя. В честь наступления священного месяца Раджаб в центральной мечети сердца Чечни прошел торжественный ифтар. Организатором выступил министр Чеченской республики по делам молодежи Рамзан Висмурадов. Все расходы на проведение ифтара взял на себя региональный общественный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова. Разговеться в этот вечер смогли около 500 верующих. بال بولشو سقط بيشو دائما حشتي حوشو الله دال ساعة دويل شهر طبعا هر مرغ دولوش هر مرغ لاتول جارق مرغ دستيت ال دقدي انا ديل دي كنيسة تيسن شاي ديل دو عدين نيرتول دين دول هم الله دال شيدو عدويل. В
стенах Чеченского государственного университета имени Ахмата Хаджи Кадырова прошел бизнес-форум под названием «Достигатор». Главными темами стали маркетинг, социальные сети и предпринимательство. Своим опытом со студентами поделились известные бизнесмены республики. С подробностями Висхан Закриев. Бизнес-форум «Достигатор», ставший крупнейшей площадкой для предпринимателей Северного Кавказа, теперь проходит и среди студентов. Он посвящен развитию личного бренда, масштабированию бизнеса и внедрению нейросетей. В этот раз форум прошел в стенах Чеченского государственного университета имени Ахмата Хаджи Кадырова. Главными темами стали маркетинг, социальные сети и предпринимательство. Своим опытом со студентами поделились известные бизнесмены республики. Бизнес-форум для студентов. Мы на самом деле очень сильно волновались, не знали, как публика нас воспримет, поэтому корректировали свои презентации, подбирали спикеров таким образом, чтобы их темы, их путь и их бизнес максимально откликались студенческой среде, чтобы студентам было проще воспринимать ту информацию, которая будет поступать. Мероприятие прошло в формате открытого диалога. Студенты активно задавали вопросы, интересовались реальными кейсами и получали практические советы от экспертов. Бывает, что ребята вместе начинают, несколько человек, как в вашем случае, друзья. Но проходит время и наступает период недопонимания. Мы пришли к выводу, что самый главный фактор – делиться поровну и понимать, что ты не можешь везде знать лучше других. Если вот эти вот два момента ты соблюдаешь, то, как правило, у нас получается вместе работать уже в бизнесе более 5 лет, а в целом мы вместе работаем больше 10 лет. Спикеры рассказывали не только о тонкостях ведения бизнеса и формирования личного бренда, но и уделяли особое внимание актуальным технологиям и новым возможностям, которые сегодня открываются для молодежи. Если честно, зал очень теплый, очень активный. На момент, когда следует задавать вопросы, мы даже не можем предоставить всем такой возможности, просто чтобы уложиться в тайминг, который заложен. В общем, нам очень сильно понравилось. Мы начали с ЧГУ, и я думаю, эту тенденцию, учитывая сегодняшний позитивный опыт, мы будем продолжать и снова в ЧГУ, и в других вузах. Организаторы отмечают, что подобные встречи планируется проводить и в дальнейшем. Это позволит студентам перенимать опыт успешных предпринимателей и делать первые шаги в реализации собственных проектов. Висхан Закриев, Адам Арсунукаев, «Неделя». На этом у меня все. Спасибо, что были с нами, и хороших вам новостей.